дороге едем. Чукотка. Лето на Чукотке. Это еще не лето. Это тоскливая весна. Затяжная, да. В этом году лето пыльное, блядь. Вот мы в дороге едем с господином Кинцелем, Андреем Владимировичем. Это просто немец. Просто немец. Хорошо стабилизатор работает, а так вот руки трясутся, скажут, что ты там держишь так? Не освай, чей?